Я соединяюсь с полем чистой потенциальности, ежедневно уделяя время, чтобы быть в молчании, просто быть. Я сижу в одиночестве в медитациях, молчании, по меньшей мере дважды в день. Я ежедневно выделяю время на общение с природой, молчаливое наблюдение разумного во всем живом. Я в молчании наблюдаю закат или слушаю звуки океана или водного потока, или просто ощущаю аромат цветка. В экстазе моего собственного молчания и в соединении с природой я наслаждаюсь биением жизни в веках, полем чистой потенциальности и безграничного творчества.